Контактный секатор с храповым механизмом обеспечивает плавный и легкий рез толстых и прочных веток за несколько легких нажатий. Изогнутое лезвие из высокоуглеродистой стали и храповый механизм многократно увеличивают силу среза и позволяют с легкостью обрезать ветви диаметром до 25 мм. В целях защиты от налипания остатков древесины лезвие секатора обработано специальным тефлоновым покрытием. Эргономичная форма рукоятки из цельного антикоррозийного алюминия покрыта противоскользящей термопластичной резиной и дает возможность комфортно работать с инструментом. Нижняя петлеобразная ручка специальной конструкции защитит руки от травм при работе. Надежный предохранитель позволяет легко заблокировать секатор по окончании работы. Встроенная в ручку компактная масленка для ухода за лезвием увеличит срок службы садового секатора. Запатентовано и изготовлено на Тайване.